Да, вот интересно, да, для кого здесь на рекламе в Duty Free пишут по-русски. На Ливана сирийской границы. $15 взяток. Будет отличный перформанс. Почему здесь паркуются на тротуарах? Объясни мне, что это такое вообще? Петя пошел в винный магазин. Здесь сразу вот такая гигантская банка Балтики. Ты что же здесь саниной воняет? Добро пожаловать в Сирию. Скорая не может проехать по таким пробкам. Народ, конечно, пытается ее пропускать, но здесь это вообще бесполезно, потому что полнейший хаос на дорогах. Вообще от Бейрута до Дамаска чуть больше сотни километров, и водитель говорит, что иногда за 1,5 часа можно доехать, а иногда 4-5 часов, потому что очень большие пробки бывают на границе. Ну, посмотрим, сколько сегодня у нас займет времени. Свернул на какую-то проселочную дорогу. Надо будет выкинуть флешку, если чего. Потом кто-нибудь ее подберет и расскажет о последних часах наших. Пока нас предупредили, что после границы, на самой границе нельзя снимать, надо убрать камеры. А еще водитель очень интересную сказал вещь, что чтобы быстрее доехать до Дамаска, нам по дороге придется давать взятки. И вы хотите сами их давать? Или, что бы делал я, вы потом мне отдадите деньги? Я хочу сам. Я всегда готов вот своей личной рукой платить. Вот. Мы сказали, чтобы он сам всем платил, кому надо. Вот. А то я знаю, ты там заплатишь больше, чем требуется. А взятки надо давать, чтобы проходить посты без досмотра. Я не знаю, что-то... А еще он постоянно кому звонит по телефону, это точно обменится голосовыми сообщениями и что-то там говорит. А еще ты видел 2 холщовых мешка в багажнике? Петя, не нагоняй жути. Это видео выйдет, когда мы вернемся в Москву живыми и невредимыми. Или не вернемся. Получили выездной штамп буквально за минуту, никаких очередей. И мы, похоже, почти прошли ливанскую границу. Вообще никаких очередей, при том, что такой трафик серьезный. Досмотр, штамп, туда-сюда. Все быстро чук-чук-чук, а за одной машиной проезжают. Посмотрели багажник, паспорт вообще не глядя поставили. Быстрее, чем в аэропорту. Видимо, здесь особо никого не парят, кто через границу проходит. Окей? What is it? This is 1,500, about $3. $3. $1, 500 Syrian pounds. What is it? Tips. You after pay. check, yes. Наш водитель только что дал взятку в $3, чтобы нас не досматривали. Вот так вот. То есть fast track. Yes. Fast track. На себе, я бы $3 сказал. Fast track стоит $3 на ливанской границе. Не, ничего запрещенного нет. Все, мы выехали, я так понимаю, из Ливана и едем к границе Сирии. Только что мы прошли блокпост, заплатили $2. У нас даже не посмотрели ни на паспорта, ни на что. Вот так вот проходят блокпосты уже сирийские. Так, и мы сейчас зайдем в Duty Free на сирийской границе. Во-первых, здесь елка красивая. Продают кучу алкоголя, пылесосы, вообще все что угодно. Тут роскошный дьютик, как хороший супермаркет. Игрушки, посуда, одежда. Чего только нет. Пойдем винчик посмотрим. Да, вот интересно, да, для кого здесь на рекламе в Duty Free пишут по-русски. На Ливана сирийской границы. Добро пожаловать в Сирию. Сейчас на пропускном пункте. Вот за мной висит портрет Башара Асада. И написано, что добро пожаловать в Сирию. Здесь пока стоит такая вот очередь на паспортный контроль, но небольшая. Все довольно быстро проходят. И повсюду Асад. Он там светится в лайтбоксе, висит на стене. То есть Асад вообще повсюду. Еще висят забавные объявления, что нужно зарегистрировать свой телефон, чтобы он работал в сирийской сети. Так, $35 за рыло заплатили. И едем дальше.
Ну что, все. Мы въехали в Сирию. Водитель 5 раз сказал, что сирийская армия повсюду и нельзя снимать, даже несмотря на то, что здесь не горят фонари и не видно вообще ничего. Я не знаю, что здесь можно снять и почему он так переживает, но тем не менее. Но мы благополучно очень быстро прошли границу. Я проходил много сухопутных границ, и я так не помню, вот сходу даже не скажу, какую границу так быстро и просто я проходил. И фары у него еще очень грязные и тоже не горят. Я не знаю, как он ориентируется. Да он вообще в WhatsApp сидит. А, да. Чувак сидит вообще в WhatsApp. Окей. Надеюсь, мы доедем. Только что прошли еще один чекпоинт, он был дешевый, всего $1 с нас взяли. А как это происходит? Опускается окошко, водитель высовывает руку с заранее приготовленной купюрой, говорит, что я везу русских. Все, с нами здороваются, улыбаются и пропускают дальше, без досмотра. Вот такой вот фаст-трек. $15 взяток раздал наш водитель. Сейчас Оплатить за все мне. оплатить Пете, да. Thank you very much. Так, сейчас посмотрим, что за отель у нас Петя снял. Можно подумать, у меня были варианты. Я не знаю, что там у тебя было, не было. Номер стоит всего $100 в этом отеле. Отель 106 называется пятизвездочным. Ну, конечно, до пятизвездочному далеко, но красиво. Это старый центр. И они взяли старые здания, вот их отремонтировали, реконструировали, объединили, сделали здесь гостиничные номера. Петя спросил у нашего гида, которого он заказал, можно ли нам пойти гулять без сопровождения, на что гид ему, конечно же, ответил: нет, вам нельзя идти гулять, вы должны сидеть в отеле и ничего не делать. Мы, конечно же, пойдем гулять. Последний раз мне примерно такое же говорили в Туркменистане, когда я был в Ашхабаде. И мой гид мне сказал, что ни в коем случае нельзя самому уходить, выходить из отеля. И, естественно, как только уезжал гид, я шел и один ходил по Ашхабаду совершенно спокойно. Правда, потом мне запретили въезд в Туркменистан, а мой блог на территории Туркменистана забанили. Ну, вообще, я уговариваю Илью Уже час пойти. хоть что-то сделать, потому что Давай, этот смотри, сидит и задротствует в Стоп, своем стоп. ноуте. Смотри. Нет никаких стопов. Нет никаких можно я стопов. скажу? Пойдем Можно в я винный магазин. Да, стоп, подожди, один момент. Я недавно на Ютубе смотрел видео каких-то бизнес-тренеров. Подожди. Нужно ставить, короче, себе цели. Чтобы чего-то добиться, чтобы добиться успеха, нужно ставить себе цели. При этом можно ставить цели на год, а можно ставить цели на вечер. То есть ты перед выходом должен сказать, что будет являться успехом твоей сегодняшней прогулки, пусть она будет полчаса. Давай, Изъятие. покупка. Первое, покупка алкоголя. Давай поставим цели и проверим, сколько мы из них выполним. Например, покупка алкоголя. Покупка алкоголя. Последующее изъятие АК-47 у сирийского охранника. Допустим. Так, давай. Селфи с сирийским военным. Можно? Селфи. Просто с человеком в камуфляже. Давай упростим немножечко. Нет, именно с военным селфи. Ну тогда, нет, с военным без автомата. Ну, любым. Ненавижу бизнес-тренеров. Вечно какую-то херню придумают, а мы в Сирии потом мучаемся. Что еще? Я предлагаю что-то выпросить у продавцов. Подарок. Подарок. Получить халявку. Халявку. И надо кому-то что-то подарить. Ну, у нас нет ничего. Мы купим плюшевого медведя. Мы можем подарить $1, например. Нет, мы купим сейчас красивого плюшевого медведя, у нас же есть деньги, и подарим его самой красивой девочке. А лучше мужику, бородатому. Мы решили прогуляться по вечернему Дамаску, хотя наш гид настоятельно не рекомендовал это делать, потому что может случиться что-то ужасного. Петя сказал, что у него есть классный свитер, и в этом свитере никаких проблем. Не страшно ничего. Да, абсолютно. Ты чувствуешь, здесь саниной воняет? Нет. Прям такое. Вообще не приспособлен для таких стран. Да. Вообще вот не чувствуется, что в стране война где-то. А тебе как должно чувствоваться? Ну просто вот, ты что ожидал?
Во-первых, в Дамаске войны не было. Как это? Битва за Дамаск. Нет, я Ты что, говорю... Википедию не читал, что ли? Я говорю сейчас. Это будет отличный перформанс. Почему здесь паркуются на тротуарах? Объясни мне. Что это такое вообще? Меня вообще-то не ебет. Неужели тебя не беспокоит парковка на тротуарах? В Сирии нет. Кстати, очень много магазинов с мягкими игрушками. Я не могу понять, в чем феномен, кто все эти игрушки здесь покупает. Но прямо здесь... Моменты. Можно, знаешь, так с разбегу туда. Хрена. Не, Петя, смотри. Вот красивая шапка. О, нормально, что? Главное, тепло. Ты просто красавчик. Тепло! Тепло. Тут, кстати, градусов 10. Да. Я думаю, даже меньше. Спросим, сколько стоит. У нас нет денег, Петя. А, да, точно. Мы надо деньги поменять. Сейчас мы поменяем деньги и купим шапку. И тапочки. Я буду по нашему роскошному отелю ходить в модных тапочках. Тут можно и на второй этаж запрыгнуть. Можно купить Эйфелеву башню и сказать, что ты был в Париже. Знаете, как жена спрашивает: дорогой, а где ты был? В Париже. Купил Эйфелеву башню и зажигалку Шанель. Ты чё, хоть сейчас полсерии в Париже? Ты знаешь, за что это такое? Ну, вот, Это какой... Ну-ка, Петя, скажи, что это? это совершенно безвкусная хрень. Но мне надо поулыбаться. Так, но это совершенно... Надеюсь, я не подрещусь завтра. В то время как в Ливане, в Бейруте мужики просто загорают и курят кальян, здесь вот мужики вечером делают какую-то, я не знаю, по-моему, делают макет нового проекта от студии Заки Хадид. То же самое хотел сказать. Стул от Захи Хадид. Да, вот сидит художник, на ноутбуке смотрит на ютубчике какое-то кино, да, он смотрит не мой канал, но вы смотрите мой, и рисует вот картины. Брэд Питт, чтобы вы понимали уровень. Ну, конечно, кто бы не был изображен, обязательно будут портреты Башара Асада. Асад, любовь моя. Да, Хочется так сказать про этот город. я не думаю, что это из-за большой любви, на самом деле. Думаешь, их заставляют? Слушай, ну это история как в Туркменистане, да. Заставляют. Нет, это не то, что заставляют, но просто такая атмосфера, да, что лучше просто повесить, чтобы не было вопросов лишних, чтобы тебя потом никто не заебал. Владелец кафе рассказывает, что здесь вот у него есть гороховый суп, здесь он моет какой-то кувшин, это пришел клиент поесть, и здесь нельзя курить. И все это дело держится на аккумуляторе. Старинный, антикварий, Так. Сколько стоит? $200. $200. Это старинный. $100. А тот 140. Хай 190. 190. 190. Ну, почти 140. No, Ну как? 140, окей. no. This one 190. 190. Take this one 100. 145. No, my friend, don't use more. This one. Супер минимум 190. Ну смотри, ты вот уже его по полу покатал. 140, 150. No, PG. Петя пошел в винный магазин, и здесь сразу вот такая гигантская банка Балтики. Вино? Ну давай вино возьмем. Вот это, например. Возьми хорошее вино. This is good wine? Wine from Good. Syria. Good? Yes. Yes. And this from Lebanon. Lebanon. And how do you think? Syria or Lebanon? Lebanon. Which better? This Lebanon Не better. очень, да? А Сирия лучше? Yes. Better, yeah. Yes, better. How much for it? This 1,500. А ну, Петь, ну не может вино $3 стоить. Я не буду его пить, но это мы умрем. За $3 вина не бывает. My friend Там like есть- там very есть- luxury wine. Там есть белый порошок Very в банке difficult, из-под very- кофе. Okay. Мне кажется, это кокаин у него. Как с тобой я тяжело, ну Кстати, просто ты настолько оторван русская водка. от народа. Слушай, давай Балтику возьмем эту сисяндру и ее выпьем сейчас. Да? А что, да? Давай. How much for it? This Baltica. Балтика. Yes. Yes. But Free. 1,500. 1000. То же самое, как One она... liter. Литр Балтики, One да, liter, бери, yes. бери, One бери. liter. Литр Балтики, как бутылка One вина. liter. Give us. One. Of course, one. Okay. Пыльный вот этот, с пальчиками.
Cold or not cold? Кол. Кол. Ну, конечно, Колд, конечно, теплую ему Балтику. больной, им колд. Колд. Ты протринувся перед тем, как открыть. Чем я должен тебе протереть? Футболочкой протри. Да сейчас еще, может быть, трусами протереть? Я не удивлюсь, если оно безалкогольное. Это семерка, она не может быть безалкогольной. Я так удивлен, что ты в этом разбираешься. Я первый раз в жизни, когда пью из литровой банки пива. Мне кажется, что-то ненормальное. Да ты даже и не пожил-то совсем. Кстати, прикольно. Не, я думал, Балтика это помойка. Петя, менты! Здесь нет ментов, здесь только армия. Ну, ты бухаешь около некролога о безвременной кончине какого-то уважаемого господина. Да? Да. Ничего святого, Петя. Ничего святого. Но если их тут вешают на каждом шагу, что я могу поделать с этим? Пожалуйста, я даже выпью за его упокой. Давай. Две проблемы. Первая проблема это то, что бухло мы уже купили, мы уже первый пункт выполнили и даже выкинули его и не пили. Проблема с солдатами в том, что, во-первых, они не говорят по-английски. И им очень сложно объяснить, что мы хотим сделать с ними селфи. А во-вторых, и как сам Слушай, сейчас с регулировщиком движения тебе нормально будет? Нет. И ты успокоишься? Подожди. Что еще успокоюсь? Я и так спокоен. Мы поставили себе цель, мы должны Не эту цель знаю. выполнить. Сейчас мы тебе вон этого. А во-вторых, правилами запрещено фотографироваться с ними. То есть они вроде бы и не против, но... Дешевая отмазка. Давай с регулировщиком. Сейчас Петя пойдет к регулировщику. Фото with you. Фото with you. Фото with you. I'm your friend, you my friend. Okay? Yeah? Да? Все, О. пожалуйста. Давай. Вместо солдата мы сделали селфи с регулировщиком. Окей. Ну это как, Ну это как Сомали, Сомалиленд. Понимаешь? Да, но это не до конца. То есть мы-то понимаем, что это вообще ни о чем. А зрители будут думать, что мы выполнили пункт. Вот этот манекен, вот это что такое? Сиськи голые. Да, это что, это как понимать? Как это понимать? Ближний Восток становится ближе, хочется сказать так. Ну, если мы можем Балтику купить за $3, то почему мы на сиськи не можем бесплатно посмотреть и мы, и в том числе местное население, которое лишено этого гораздо больше? Мы идем по модной улице. Здесь со всех сторон какие-то невероятно гламурные магазины, где продается все от Versace до Адидаса. Я уверен, что это все оригинал. Так, ну и куда мы пришли, Петя? А вообще, на самом деле, Асада стало вообще меньше просто. Я бы вас попросил, пойдем посмотрим. Ну ты хочешь сказать, что вот в модном магазине не будет Асада, а вон кто? А, это примерочный. Вот. Это примерочный. Асад примерочный, он смотрит на тебя. Да? Индивидуальное. Да, он смотрит из примерочной. Я хотел нормально поужинать, но Петя сказал, едим шаурму. Ну, едим так едим. Хотя сирийская шаурма мне совершенно не нравится. Она вот очень тонкая. И там много хлеба, много соуса, всего остального. Короче, там есть все, кроме мяса. Просто Илья любит, когда потолще. Скажем так. Я люблю... На самом деле, Я люблю... нормальная шаурма. Ну, просто такая вот приближенная. Вот такие вот реалии здесь, такие стандарты. Любят, когда потоньше. А тебе вот другие запросы. Я коснусь тебя, лишь шаурма. Твои соседи, белые медведи, спи скорей. И ты, малыш. Вот так вот народ отдыхает. Я петь не умею, простите. По-моему, мы нашли то, что искали. Самое лучшее сирийское вино. Сколько стоит? 1500. 1500. 1500. 1500. Мить, все правильно. И это самое лучшее сирийское вино. Хорошо. Скажите нам, практически на улицах пить нельзя. Вы сейчас можете его открыть? Чтобы мы вот здесь попробовали. Мы сейчас его... Open.
open now, Yeah. but we can drink outside. Oh, yeah. Yeah. Окей, стой. Давай 1500, давай 1500. Давай 1500. Сейчас мы разберемся. Мы нашли, ну, наш попробовать лучшее сирийское вино. 17-й год, я думаю. Мы, как по молодости, пришли бухать в подъезд с Петей. Ну, нет, возможно, что по Дамаску это называется парадная, поэтому пройди чуть вперед. Я не знаю, как это называется. По-моему, это называется «быстрее наливай» и пошли дальше.